Приходит девушка к гинекологу и интересуется, как сделать, чтобы не было детей. Он ей говорит, ну много есть способов разных. Спиральки, презервативы, таблетки, свечи. А после 45 вообще предохраняться не нужно, мол, климакс и так далее. Проходит время, однажды в кабинет к этому врачу вваливается эта женщина с кучей ребятишек. Врач в шоке. Это же женская консультация. Зачем вы сюда еще детей притащили? А женщина ему. Фигня тут у вас, а не женская консультация. Вот знакомьтесь, это Валька, сломалась спиралька. Это Антон, порвался гондон. Это Светка, не растворилась таблетка. Это Мелания после подмывания. Это Венечка, браковочная свечечка. Это Егорка после аборта. А это Витька, мать его, который после 45-то